Можно ли работать психологом с дипломом о профпереподготовке? На такой вопрос сегодня отвечаю. Значит, смотрите, два аспекта есть в моем ответе важных. Да? Первый аспект это юридический. И если говорить, можно ли с юридической точки зрения работать психологом, имея диплом о профессиональной переподготовке, ответ на момент записи этого видео, сейчас у нас январь 2023 года, когда я записываю это видео, вот на данный момент юридически да. Это касается всех стран, то, что говорят, постсоветского пространства. Это может меняться, но на данный момент это так. Что касается второго аспекта, это такой профессионально-этический аспект, да, насколько это профессионально. Значит, здесь сложнее ответить однозначно, потому что, с моей точки зрения, непрофессионально работать психологом без навыка эффективной экологичной помощи своим пациентам. Вот если у вас этого навыка нет, то работать неэтично и непрофессионально. Проблема в том, что диплом не равно навык. Да? Не диплом о профпереподготовке, не диплом, не знаю, о докторской какой-то, ну, докторская степень или кандидатская степень. Это не равно навык. То есть диплом по факту это определенный кусочек там заламинированной бумаги и в общем-то все, да. Поэтому, когда мы говорим, вот можно с таким дипломом работать, а с таким работать нельзя, с профессиональной точки зрения, мы как будто бы приравниваем навыки, диплом, но это не так, да? И даже самые именитые вузы, их дипломы ну, не могут на 100% гарантировать, что человек уже с навыком, да, потому что любая система, она не идеальна. Вот. Поэтому ну, я надеюсь, что этот вопрос задает, ну и вот мои ответы будут слушать люди, для которых профессионализм это ценность. Ну, для меня это, например, так. Ну, вот я обожаю людей-профессионалов в любой сфере, да. Вот таксиста, который как-то, знаете, знает все подворотни и в самые лютые пробки за 10 минут умеет доставить в нужное место, да. Там официанта, который как-то не знаю, с первой секунды понимает, что предложить, да, и нужно ли человеку помочь с выбором, или, ну, разные, да, клиенты, есть кому-то, за кого-то надо выбрать, да, есть другие клиенты, кому нужно дать пространство для выбора и так далее, вот он все это улавливает, и тебе комфортно в этом, да, и вот, ну, вот профессионализм в любой сфере, это для меня очень такая вещь, которая греет меня, радует, и я стараюсь, ну, в своей жизни тоже максимально стараться быть профессиональным, и вот студентов, которых мы готовим в Европейской школе психологии, тоже ну, эту ценность передавать. Такая история здесь про навык. И когда вы, ну, выбираете для себя обучение, смотрите, насколько там, ну, смотрите по отзывам, по программе, по каким-то открытым лекциям, да, насколько это обучение практическое, насколько оно дает вам понимание и навык, что делать с клиентом, который завтра пришел к вам в кабинет. Да? Вот это важно. И это дает, с точки зрения профессионально-этической, вот это дает право или не дает право работать психологом. Потому что я за свою почти уже 20-летнюю жизнь в профессии, да, видела очень разное. Видела и докторов психологических наук, которые ни одного клиента не приняли за свою жизнь, да, видела самоучек, которые невероятные вещи делали с клиентами, ну, в хорошем смысле слова невероятные, и наоборот. То есть, понимаете, вот здесь важно в своей голове это отделить диплом и профессиональные навыки. Вот. И искать место, учебное заведение, которое дает и то, и другое. Это идеально. Да? Когда есть школы, институты, какие-то академии, которые совмещают в себе, да, и документ, потому что это нужно, мы все живем в социуме, и, да, без бумажки ты букашка, а с бумажкой человек. И диплом нужен психологу для того, чтобы он чувствовал себя более уверенно, на самом деле клиентам все равно. Важно, чтобы был и диплом, да, в той школе, институте, который вы выбираете, и
хорошая практическая крепкая составляющая. Вот, и тогда это дает вам право работать с этим дипломом. Если говорить конкретно о дипломе о профпереподготовке, то по законодательству минимальное количество часов, там 250, по-моему, академических часов этот диплом входит. И в целом при грамотно выстроенной программе это может дать какую-то первую базу для того, чтобы начинать практику. Но если вы хотите стать профессиональным психологом высокого класса, то, конечно же, вы обучаетесь всю жизнь. Вот. Поэтому диплом о профпереподготовке может за вот это минимальное количество часов дать какую-то базу, основу, чтобы начинать. Потом вы практикуете и обучаетесь дальше, практикуете, обучаетесь дальше, и так всю жизнь.